Они летали над пшеничными полями, взмахом крыла перекрывая небо. В долине тонных дум, где сны морями, где вишни понемногу расцветали, я там прожил примерно четверть века. Быть может, я и вас без памяти любил недолгими, но точными делами. От неизвестности по лужам уходил и, засыпая, в воздухе парил посередине неба и наедине с мечтами. Оттенком светло-желто-голубым тот дивный отблеск отдавал слезами, валил из-за холма черничный дым, сопровождалось громким смехом без причин падение с небес на землю штабелями. Материальный мир — столь скучный вид из существующих затей однопланетных. Грядет душевно-мозговой апартеид. А сколько ты готов отдать, когда аид не оставляет даже права на надежду? И стаи гордых золотых орлов, искавших просто мира и печали, без лишних, но столь нужных слов, ты заплатил свободой, закрывая на засов слепую веру в нахождение деталей. Мои орлы, что возрождали дали, будут кружить под знаком роковым, где отчеканены монеты и медали, и вся страна их трогает руками, являясь достоянием вековым. Однажды будет жгучий, проливной, что не дает смотреть на мир глазами. С небес посыплется монетный двор, и беспорядочный начнется сбор. Люди возрадуются, что орлы упали, и все начнут грести, что мочи есть. Купаться в золоте природы мы сами создавали тех, на чьих весах уж перевес у тех, и кто не чтит творцов породы. Миг сожаления наступит, будь готов. В конце безумного тысячелетия откроется закрытый наглухо засов, и взоры превратятся в дикий зов, что оставляет за чертой бессмертие. И золотыми нитями помех закончит поглощать равнины. Неудержимый и нервозный смех утихнет и уйдет в вершины. Останутся поля, моря и реки, вновь небо заслонит крыло размах, с которым золотистые орлы летели и ждали приближения новейшей эры, в которой распускается душа во снах.